Здравствуйте! Центр культуры и досуга, музыкальный театр «Амбер» и лично я, Беляков Александр, поздравляю всех жителей города Черняховска и нашей огромной страны с Новым годом! Пускай прекрасное далеко 2021 года не будет к нам жестоко, а принесет только радость, успех и любовь. С Новым годом! С любовью встретиться проблема трудная. Планета вертится, круглая, круглая. Летит планета вдаль сквозь суматоху дней. Нелегко полюбить на ней. Звенит январская вьюга, и ливни хлещут упруга, и звезды мчатся по кругу, и шумят города. Не видят люди друг друга, проходят мимо друг друга. Теряют люди друг друга, а потом не найдут никогда. В любви еще одна задача сложная. Найдешь, а вдруг она ложная, ложная. Найдешь обманную, но в суматохе дней нелегко разобраться в ней. Звенит январская вьюга, и ливни хлещут упруга, и звезды мчатся по кругу, и шумят города. Не видят люди друг друга, проходят мимо друг друга. Теряют люди друг друга, а потом не найдут никогда. А где-то есть моя любовь сердечная, неповторимая, вечная, вечная. Ее давно ищу, но в суматохе дней нелегко повстречаться с ней. Звенит январская вьюга, и ливни хлещут упруга, и звезды мчатся по кругу, и шумят города. Не видят люди друг друга, проходят мимо друг друга. Теряют люди друг друга, а потом не найдут, никогда не найдут, никогда.